Блядь, копченики пробушки поставить? Вот это. Не начать говна, чтобы это ебаться. Так, идет сюда. На, сюда. Вот так, сюда. Ну, а третье... Вот это. Ты видос снял и сам рассказывал. Это идет сюда, ты иди сюда. Третье, в пизду идти. Вот сюда. Блять. Это по фоткам. Генератор маленький. Як мотор большой? Угу. Блять, твоим ростом.